Ой, О, и снова здравствуйте. Ну ты посмотри, а. О. У львов такая активность осенью. И мы не успели заехать. Гляньте, они уже все тут. И погоня. Мне так нравится, что они теперь такие активные и бегают. Ой, а там вон целый счет. И на перерез пошли. И на перерез пошли. О! Ух! Ваша машина! Оп. Так. Вот это вот неспроста. Стоят на каждом углу сегодня. Что так? Да вы гляньте. Это какой-то кошмар. А впереди бежит. Так, как впереди. За право сопровождать машинку. Мне кажется, они готовы драться. Чей рычит, Ага. а те бегут сзади. Нет, ну тут ты посмотри. Вот бы в таком составе, да, к суду Борисенко, чтоб понимал, кого он хотел оставить без папы. Тоже верно. Шакала у нас нет. Шакала нет. Самый преданный бежит. Ну, что, все отстали, сгруппировались. Иди возле папы, беги. Тяжело по траве, да? И там, и там. Так. Не рычим, алло. Ой. Ты что, загуляла? Боже. Олег Алексеевич, очень адреналиново. Ну, я вам хочу сказать, друзья, подписывайтесь на канал Человек Лев и парк Львов Тайган с Татьяной Александровной, и вы увидите такие адреналиновые видео, что называется, вам ничего. И сидя дома вы будете получать адреналин. Так. Ой, тут сейчас делаем. Понимаете, и вам как-то спокойнее, вам ничего, а мне хоть приятно будет. Что кто-то за тебя переживает? Что кто-то переживает, да, и что кнопочка висит на стене. Это, конечно. Ой. Так, а тут тоже на перерез со всех сторон. Так. По-моему, это его львица. Ну что ж опять по ней стороной-то? Прямо отгораживает эту машину. Это же... И что ты стал так сзади окружать? Подходи. Прямо борьба идет. Алло. Все ложатся. Ну, я бы уже не смеялась. На месте многих зрителей. Что ж за страсти такие?
прогнал. Не знаю, он чувствует, что рядом помощь Олега Алексеевича. Давайте жирок сгонять. Хоть побегать, а там львицу отгораживает. Красиво очень бегут. Слишком красиво, я хочу сказать. Так. Ну, все получили адреналин. И я тоже. Мой ты хороший. Как ты нас охранял. Да. От всех. Ну, я вам хочу сказать, я первый раз вот так. Он просто, чтобы все ложились, пока вы тут. Да. Я не часто говорю, друзья, но мне сказать нечего. Олег Алексеевич сидит довольный, улыбается. Проверили львов, позанимались с ними, можно сказать, спортом. Вот, все хорошо. Львы побегали, оператор похудел. Все нормально. Друзья, вы помните, с вас лайк и подписка на самом экстремальном канале Человек-лев. Есть такое дело, да. Я Давайте не знаю. соберем этот миллион подписчиков. Вот, это будет достойно канала о львах, канала о уникальном контенте жизни и взаимоотношениях львов. И об уникальном человеке, друзья. Я думаю, никто нигде, даже в интернете, вот таких гонок не видел, это точно. Причем львы, они не шутят, они бегут по-настоящему и рычат по-настоящему. Вообще у нас все по-настоящему. Не, вообще не шутят. Вот я прям, знаете, когда рядом вот этот вот рык, и когда ты то ли понимаешь, то ли надеешься, что он тебя, в принципе, наверное, защищает. Так вот, я сама себя успокаиваю, что он защищает. Но это высшие хищники. Ну, друзья, а мы и дальше будем радовать вас таким контентом. Я сейчас дух переведу и выпью чашечку чая. Ну, а тут уже совсем другой проект.